Ни Рим, ни Троя, а всего лишь холодное сырое утро в провинциальном городе, который испуганным котенком свернулся на краю империи, а ты завоевателем выходишь из парадной, где только что курил, глотая надписи на стертых стенах и выпуская дым в разбитое окно. Ах, в том, что некуда идти, простое доказательство победы. Так, римские легионеры, разграбив бывший неприступным город, слонялись по чужим холодным улицам, друг перед другом хвастаясь добычей. Твои трофеи! Линии огня, плюющие в лицо напалмом в себя, пустив весь мир. Чего ты ожидал? Красивую минуту узнавания, но это временная мера. Так выполняют просьбу приговоренного. В разорванном плаще, похожий на грубую английскую девчонку. Сколько раз с тоской справлялся, завязывал разорванные нити вдруг найденных стихов. Поганый блуд размеров! Они кружили голову, казалось, еще немного и рухнет видимая часть реальности, открыв то настоящее, что все мы знаем в секунду пробуждения. Но мир, непоправимое несчастье, был неприступен. Вечная беда. Стихи? Стихи такая ерунда. Что могут изменить слов надоевших сочетания, когда не пробиваем смысл? Вот чистая страница. В ней всемыслимое содержание, оттенки сотен языков, размеров, ударений, ритмов. Зачем уничтожать библиотеку биографии ангелов? Не лучше ли в пустой парадной читать похабные слова? Люди сидели в квартирах, собака подыхала в подъезде, из ее пасти текла слюна. Она дышала так быстро, что это было похоже на шум вентилятора. У моего приятеля завелась подружка, которая работала стриптизершей. И он целыми днями дрочил на ее отсутствие. В городе нечем заняться, это точно. Собака начала дергаться мелкой дрожью. Ее глаза, зеленые звезды, были ни на что не похожи, кроме зеленых звезд. Я часто слышу этот вопрос. Почему только плохо? Собака умирала так долго, мучительно, страшно, отвратительно ее. Еще полуживую выволокли во двор, заботливо подстелив под нее старую тряпку. Добрые люди, собаку тошнило так гадко, ее смерть содержала такие цвета, которые я не видал никогда. Я сидел напротив, я наблюдал ужасное поле битвы, и визги собачьи молитвы воспринимал за реальность в ее непростой красоте. Я видел лишь то, что видел. Собака подохла! Я ехал домой. Я ненавидел все, что меня окружало так долго. Люди, дома, тротуары, вокзалы, рекламы в дерьме изумрудных ширм и в новостройках с черными дырами выбитых окон, сирены ментовских машин. Спасибо. Ты повзрослеешь, это очевидно. И вовсе не обидно, что сморщится прекрасный рот и вылезет живот. Сейчас ты молода, весь мир тебе, но я пою хвалу судьбе, что приготовила такое испытание стать взрослой. Перестать шутить и приступить к тому, что значит жить. Рожать детей и шить подушки! И ты, и все твои подружки обречены судьбой старух. И вместо белых тонких рук к морщинистым ладоням так за искусство мстит природа. И вот однажды в мартабре 2000 какого года на лавке старой во дворе в Купчаге, вспоминая прожитое лето, ты вспомнишь обо мне, ты проклянешь несчастного поэта.